ты в пространстве бесконечной, живой в движении вещества, в течение времени извечной, без лиц, в трех лицах божества. Дух вездесущий и единый, кому нет места и причины, кому никто постичь не смог, кто все собою наполняет, хранит, содержит, созидает, кого мы все называем Бог. Измерить океан глубокий, пересчитать лучи планет, возможно, мог бы ум высокий, тебе ж числа и меры нет. И даже души просвещенных, твоим же светом порожденных, не могут знать путей твоих. Лишь мысль к тебе взлететь дерзает, но тут же в свете исчезает, как в вечности прошедший миг. Ты бытность хаоса глухую из бездны вечности призвал, и вечность ту довековую в себе собому обосновал. Себя собою наполняя, собою из себя сияя, ты свет, откуда свет истек. Создавший все единым словом, в творении простирая основам, ты был, ты есть, ты будешь век. Ты цепь существ замещаешь, ее содержишь и хранишь, конец с началом сопрягаешь, и смертью ты жизнь даришь. Как искры сыпятся, стремятся, так солнце от тебя родятся. И как в морозный день зимой пылинки инея сверкают, мерцают, кружатся, сияют, так звезды в безднах под тобой. Светил зажженных миллионы, в неизмеримости текут. Твои они, твоя законы, лучи живительные льют. Но огненные их лампады, кристаллов яростных громады, волн золотых кипящий сон, или горящие эфиры, и все светящееся в мире перед тобой, как ночь перед днем, как капля в пенисном прибое, перед тобою все и вся. Так что же мир открытый мною? Что перед тобою я? В воздушном океане сонном миров умножил миллионы на 100 других миров, и то, когда дерзну сравнить с тобой, все будет точкою одною. А я перед тобой ничто. Ничто. Но ты во мне сияешь величием своих широт. Во мне себя обогащаешь, во мне себя отображаешь, как солнце в малой капле вод. Ничто. Но жизнь не ощущай, когда душой к тебе взлетаю, и не пугая с высоты тебя познать, душа желает, вникает, мыслит, рассуждает. Я есть! Так значит, есть и ты. Ты есть, природа извещает. Стучит мое мне сердце, то меня мой разум убеждает. Ты есть! И я уж не ничто. Частица целой я вселенной. Поставлен, думаю, в почтенной, я в середине жизни той, где кончил тварей бессловесных, ты духом стал творить небесных, всю цепь существ связавши мной. Я связь миров повсюду сущих, предел живого вещества, я средоточие живущих, черта, начало божества. Я прахом в теле истлеваю, умом громам повелеваю, я царь, я раб, я червь, я Бог! Но даже будь я столь уместен, происхождением безвестен, но сам возникнуть я не мог. Твое создание я создатель, твоей премудрости я тварь, источник жизни, благ податель, душа души моей и царь. Твоей-то правде нужно было, чтоб через смерть переходило души бессмертное бытие, чтоб дух мой в смертность облачился, и через смерть я возвратился, Отец, в бессмертие твое. Неизъяснимый и непостижимый. Я знаю, что в душе моей воображение бессильно и тени начертать твоей. Но если славословить должно, то слабым смертным невозможно тебя ничем иным почтить, каким к тебе лишь возвышаться, безмерной разности теряться и благодарно слезы лить. Аминь.